Буде один комплекс 200 тисяч експонатів. У нас королівство маловато, розгуляться нема де правда, тому що ми тільки один будинок освоїли, це в якому ми з вами знаходимося. Перший колекс службові приміщення. Оці два блоки праворуч, ліворуч, це наше фондосховище, 200 тисяч експонатів розмістили десяту частину на другому і третьому поверсі. І коли почалася війна в нашій країні. Кожен непевний з вас, із дорослих людей, а кожен громадянин України замислився над тим, що ти можеш, що ти на своєму місці можеш зробити для того, щоб це скоріше завершилось. Так? Момент я зрозуміла. Треба зробити виставку, виставку, в якій я просповіла про війну. Але щоб довести дітям і дорослим, для чого існують музеї і оці ці речі, які люди несуть, для того, щоб навчати нас на цих речах, які помилки робили колись, щоб не повторювати їх сьогодні. Отак от у мене виникла ідея створити виставку в город мою століть назад. І в цій виставці я ні одного, от крім... Снаряда, э, маленькая там гильзы и штыка. Больше ничего в войне нет. Но о том, как живут люди во время войны, вот такая появилась идея. Потому что предметы все в основном теплые, домашние. Итак, 1914 год. 38 стран втянуты в Первую мировую войну. 89% населения земного шара. И начинается наша экспозиция вот с этих двух картин и карт. Вы видите войны. И эту карту наши реставраторы так складывалось, что кроме тех предметов, что приносили люди, еще реставраторы работали над разным, только они закончили реставрировать эту карту. И когда... Э ну, говорят, если ты будешь рассказывать, я говорю, ну я о войне не буду, но ну, карта пусть будет. Только мы повесили, приходит первая экскурсия, один из говорит, а скажите, пожалуйста, вот эта территория, это вы специально вот не поместили там, где сейчас идет война? Она просто не сохранилась, высыпалась. То есть вот как бы знак такой, да, пошел, что э, вот нет этой территории. Не потому, что мы не хотим, чтобы Сейчас там идет война через сто лет. Итак. Город наш, как выглядел. Сейчас улицы переименовываются, да? Очень многие там стонут, плачут, не хотят других названий. Вот эта площадь называлась Соборная. Потому что улица главная города называлась Соборная и заканчивалась, как и каждая улица, собором. Каждая дорога ведет к храму. Помните эти слова? Так вот, и в центре этой площади стоял памятник адмиралу Алексею Самуиловичу Грейку. Вы видите цвет, цвет картины, темное небо, пасмурное, как и настроение людей, да? вот когда ты узнаешь о страшных событиях. И все жители города Николаева, когда узнали из газет, что началась война, они собирались группками, ну, не в сети центры, конечно, а собирались у церквей, где священники проводили проповеди, слушали. И каждый определялся, что я буду сейчас делать, как я буду жить. И вот вы видите два семейных портрета. Это Пататуров, Василий Пататуров и его жена, мастер-каретник Николаевский. Дом его сохранился в городе Николаеве, он находится на улице Московская. Вот. И у них сыну было 14 лет в это время, Васе тоже. Хотелось им войны, конечно, нет. И мастера-каретники, собравшись на заседание, ну как собрание цеха, решили, не выпускаем такой транспорт для развлечения, делаем тяжелые там, вазы какие-то, делаем санитарные повозки, то есть мы полностью перестраиваемся на нужды фронта. И вот это девиз, все для фронта, все для победы появился именно в годы Первой мировой войны. Вот николаевцы сконцентрировались, но война еще тогда в город не пришла. Первые ну вот признаки войны, действительно войны, это беженцы. Вот когда я провожу здесь экскурсии, приходит 53-я школа, там другие говорят, а у нас уже дети из Донбасса, из Луганска приехали, в каждом классе. То есть это то, что было и тогда, сто лет назад. И поэтому вот эта часть посвящена железнодорожному вокзалу нашему. Вы видите э, икону Святого Николая. Город называется Николаев в честь Святого Николая, покровителя моряков, покровителя детей. И разместила ей эту икону на фоне рушника. И вы видите дату 1915 год. Женщина, которая вышивала этот рушник, думала только об одном. Чтобы поскорее наступил мир, чтобы ее любимый вернулся домой. Вы видите, какая красивая, тихий, спокойный вечер. Парочки расходятся в разные стороны. Но этот вопрос я задаю детям, они там размышляют, смотрят. Да, мы видим. И этому рушнику в этом году 100 лет. Тут же вы видите одежду дворника, вы видите старый чемодан деревянный. Кстати, я когда монтировала выставку, приходит наш реставратор и говорит им, я около мусорника нашел чемодан деревянный. Вот он по времени очень тебе подойдет. Отреставрировала, надо. Я говорю, неси. вот когда он вышел, думаю, ну вот это то место, которое для него. То есть оно складывало все как пазл. И э, следующий чемодан. Вот более зажиточные люди. Появляются беженцы. Да? Люди, которые грузят свой э, э, детей, забирают там документы, нехитрый скарб и переезжают туда, где нет войны. А на вокзале, на вокзале уже создается первый лазарет. Первый лазарет в Николаеве. Два 25 рабочих вокзала и 25 членов их семей создали небольшой лазарет и 17 коек. То есть это уже для приема раненых. Но раненых пока еще не было. А город в это время строил подводные лодки. Война ведь ужасная Первая мировая. Когда появился и подводный флот, и на воде велась война, и в воздухе появилась авиация, и химическое оружие появилось. То есть она была по масштабам самая-самая страшная. Но в в нашем городе вот деревян, э, вернее, металлические уже броненосные корабли, подводные лодки строятся. Но я не об этом хотела рассказать, а о том, как люди относились к войне. Две фотографии. Они тоже встретились тут случайно у нас в музее. Они даже еще не записаны. Одну фотографию мы нашли в старом доме на улице Володарского 9, когда уезжал хозяин и все из этого дома кого-то пригласили. Они получили ее из Германии от своих родственников. И там вы тоже видите молодых ребят в военной форме. То есть, вот этот Коля, возможно, погиб от пули, выпущенной, но получается своим же земляком, да? То есть, брат идет на брата. То же самое происходит и сегодня. То есть, для чего вообще история, для чего мы собираем в музее предметы? Они не просто лежат, они должны учить нас Чему-то, да, и взрослых, и детей. Здесь же я поместила дневник, кстати, вот библиотека Шуры Вити подарила мне вот этот дневник. Гагарина Владимировна, ну лежит у нас дневник. Мальчик вел в годы Первой мировой войны. 11 лет ему было. Он записал стихотворение, он не писал там идет война, он написал стихотворение «Внимая ужасом войны». Просто переписала от руки стихотворение Почему аптека? Потому что 17 госпиталей. В 1915 году в Николаеве 17 госпиталей работает. И вот здесь вы видите три открытки. Лечебница Кенигсберга. Это лечебница. Передник с крестом. Мы видим с вами небольшую гравюру журнала «Родина». «Четыре дня на поле боя». Бывало и такое. Я сама слушала, как в, э, в аэропорту в Донецком четыре дня два бойца, и старший прикрыл младшего, и в результате от того, что, ну, в общем-то, гангрена началась, он остался без руки, но жизнь младшему э, солдату он спас. Это же происходило и тогда. Вот. И здесь мы видим с вами можно рассказывать о героизме врачей, которые очень быстро накопив опыт в лечении разных травм вот этих вот именно связанных После с оружием так... время. и вы знаете в старом доме в этом когда мы вот Дима нам дарил много предметов он сказал под кроватью в кладовке там есть ящик со старыми письмами и ты можешь пойти взять я значит пришла вытащила ящик посылочный а мыши уже все письма поели поэтому Поэтому я так стою у кровати и размышляю. Он заходит и говорит, а и кровать тебе, наверное, нужна, но я об этом не думала. Я говорю, ты знаешь, наверное, да. А зачем? Не знаю. Зачем бы, наверное, надо. Так вот, когда мы привезли ее в музей, отправили на второй этаж, и я начала делать экспозицию. На обороте вот этой фотографии я нашла еще одну, почти уже высветшую. Сестра Милосердия стоит у изголовья точно такой кровать. Это кровать с улицы Володарского, а там же. За больницей находится морской госпиталь. То есть это кровать с Николаевского морского госпиталя. Вот это вот кружочек металлический, сюда вставлялась планшетик. Мелом писал врач назначение раненому. И так появился вот этот кусочек, где стоит белая голубка в костюме сестры Милосердия. Рядом с раненым свадьбой. И... Как? Побудем на уроке чистописания. Присаживайтесь. У вас на столах крем от Угаркушика, да? И ручечка. Вы ручку держать в руках умеете, да? да. Мы обмакиваем ручечку в чернилках. Перед вами лежат листочки с тем, как писать буквы правильно. Вот в этих клеточках. И вы поправлю. пишете такую фразу. В годы Первой мировой войны очень часто писали такие слова ⁇ Да будет мир ⁇ и ставим восклицательный знак.